Ну що ж, ось у нас в гостях нарешті наша перша перша гостя Оксана, яка нам розкаже, я сподіваюся, дуже дуже багато всього цікавого і корисного для вас, тому що вона можна сказати, поїздила майже по всьому світу. Чи я перебільшую трошки Д Доброго <свіття> так, Оксана. Доброго ранку. А я нагадую, що у нас сьогодні тема це студентські програми з обміну міжнародні, міжнародні програми, і все таке інше. І Тому у нас тільки багато гостей сьогодні про це будуть розповідати. Тож Оксана, перше питання, де ти все ж таки була, по яким програмам їздила. Ну, ездила много, очень много. И вот в студенческие годы я решила поездить с толком. И первая моя программа, которую я выбрала, это была, конечно, у всех голубая мечта, это в Америку попасть. И вот я выбрала себе программу, ну, очень много студентов берут программу Work and Travel. Я для себя нашла, посоветовалась с друзьями, которые уже были, и выбрала программу CCUSA. То есть это программа, которая ты как вожатый, либо как персонал обслуживающий работаешь в лагере. То есть у тебя есть определенная функция. Для этого ты заполняешь анкету, пишешь свое резюме, пишешь свое представление, рассказываешь, какой ты классный, что ты умеешь делать. Ну, это очень просто, тебе в агенции тебе всегда помогут, подскажут. Старшие ребята, куча форумов, куча всего, то есть это очень несложно. И после этого твою анкету вывешивают на сайт, на котором потенциальные работодатели смотрят твое резюме. То есть сначала у меня как это было? Я начала это все делать. Ну, лучше делать это начинать там, в сентябре, в октябре, чтобы было время, подумать. А там о когда в литку, я так разумею. Да, это. да, да. Само это путешествие, оно подразумевается на. Ну, то есть, нач конец, как раз, сессия заканчивается. Есть ты через 9 месяцев после вырос. Да, ну, вот как раз, да. Как, ну, как, как бы ты, ты, ты. Я к <свят> да, ты рожаешь свое путешествие. И вот мы подали мою, Ну, я начала готовить свои документы, отдала все, отнесла в агентство, Мы потихоньку это все делали. Там несколько этапов. Сначала надо и на визу подаваться, и делать резюме. Ну, сначала это все очень легко и просто, но я начала как бы переживать, меня не выбирали, не выбирали, всех там уже по тысячу каких-то супер предложений было, меня не выбирали, думаю. А твоя так ну, самотня Да. Я как-то собачки в притулку, то можем они выбрать, выбрать, я кстати, на сайте одиноко так Да, заберите меня, пожалуйста. Не забирай меня, не забирали. Там еще в апреле месяце приезжает главный координатор из Киева и рассказывает, ну, как бы последний этап. Сидят уже половина студентов, всех повыбирали. Ну, мы, короче, там еще был у меня друг тоже. Мы такие, ну, <звы> да. И тут приходит э, май месяц, я даже помню, это 12 число. Приходит мне, звонит мне из агенции э, директриса вообще нереальным криком. Я же думаю, боже мой, что там такое? Говорит, тебя выбрали в такой лагерь, в такой лагерь, и меня выбрали. И выбрали меня, знаете, куда? Куда? мужской спортивный лагерь. Это победа, просто победа. По-моему, это мрия. Это не мрия, это просто нереально. Ну, я вам не буду рассказывать. Это Навколо... Это даже лучше, чем рай. Это рай в лесу. Тем более, я еще работала, там было несколько позиций, я работала на кухне. Работа на кухне в мужском спортивном лагере, то есть карта у меня в руках. Еще фишка была этого лагеря в том, что съезжались, все тренера были со всего мира. И то есть для меня это дало в английском плане просто нереальный стимул, потому что это был не просто английский язык, это был английский язык, австралийский английский язык, английский, новозеландский, африканский, в Южной Африке, оказывается, тоже разговаривают на английском. Это был шотландский с их буквами «Р», они рычат, как медведи. Это был английский, ирландский. Это была девочка из Манчестера, которую никто не понимал, даже англичане. Когда она что-то просила, то есть вообще никто не понимал. Знаешь, я как перекладач минулому скажу, что это рай для перекладача. Действительно, просто разные акценты. Рай для тех, кто взагалі не шарит в английском. Я очень хотел бы съездить, чтобы хоть как-то и разговаривать. Какой уровень Який рівень для того, чтобы поехать? Ну, немножко не доходя до среднего, вот такой. Ну, то есть, надо понимать, что ты читаешь, что ты пишешь, как тебе разговаривать, да, то есть вот в плане в общения, да. Никто не говорит, идеально на английском я никого не слышал, чтобы разговаривал как там, по грамматике, по всему. Mm -hmm. То есть тебе главное понимать, ну, процентов на 40, да. И говорить, процентов тоже на 40, и не бояться, да. То есть у меня были, со мной ездили, а еще было классно, с Украины было мало людей, то есть мы постоянно практиковали свой английский, да. Mm -hmm. И для меня был шок, когда девочка там, с красным миллионным дипломом, она просто боится разговаривать на английском, да, и все, она молчит. А мы там просто ничего не знаем, как-то сначала на пальцах, на всем, ну, короче, непонятно как. При том, плюс вот программы, по которой я ездила, например, в отличие от Work and Travel, да, в том, что... Конечно, по заработку, может, ты там не получишь намного больше, да. Но плюс в том, во-первых, ты находишься в детском лагере, это все в лесу. Во-вторых, у тебя всегда есть еда, жилье. Ну, как бы я ездила в очень классный лагерь, нас возили там иногда на всякие там э, развлекательные парки, плюс нам разрешали пользоваться это во всех лагерях этой программы всем, всеми инвентарем, которым есть в лагере, да, то есть если это был там лагерь, у меня были знакомые в лагере батуты, они на батутах прыгали, Мы, я перепробовала все виды спорта, все виды, которые только там были, а там были все, начиная от гольфа, заканчивая э, регби, всем-всем-всем, то есть это все разрешалось, ну и плюс там прописаны, точно прописаны правила, поведение ну то есть там если написано что у тебя 8 рабочий часовой день да если ты работаешь там больше тебе доплачивают ну и как бы и ты за тобой ну как, ну, как бы не следят, но ты более или менее в безопасности, да, то есть за тобой всегда ты накормлен, наспан. ну короче все у тебя хорошо. Тут, если я правильно разумею, твои функции были а, сама этих спортсменов. есть не годувать, то есть сервировать. Годувать а. это был специальный тоже персонал, который готовил. Наша была подача, да? Ну какая mm -hmm. подача? Не так как у нас там пойти тарелочки раздать. Просто <laughs> выставить еду и забрать еду. Mm -hmm. Все, вот это вот эта вся функция была. Ну, в целом, кроме еще много богато плюсов Конечно, то есть это, это очень хорошо, это много путешествий, много мы до сих пор общаемся, видимся по всему миру. Мы с мальчиком с России увиделись во Львове, например. Он с Владико... Владивостока, мы увиделись во Львове, встретились. То есть это путешествие, это языковой барьер, это для себя, ну, ты открываешь для себя мир. И это очень-очень легко, просто надо взять, выделить там, не знаю, 2-3 часа в неделю, заполнить это все, и открывается весь мир то есть ты культурно развиваешься после этого для тебя украина просто ты понимаешь насколько Это ну то есть тисно. видишь нет не тисного но ты видишь какие у нас плюсы которые ты не замечаешь например в америке да то есть он поехал ты до америки и тебе выявилось мало конечно мне выявилось мало мне всегда мало решила, дали еще. да но ну я дали путешество путешествовал потом думаю так я же студент а что делают студенты они учатся и надо мне ехать по какой-то обучающей программе ну, так как у специальность у меня ветеринарная медицина, а все, что связано с медициной, для этого, ну, экономисты, юристы, лингвисты для них больше программ, да. Uh -huh. uh, все, что связано с медициной, и программ намного меньше, очень мало. То есть потому что это как бы, ну я не знаю, почему так в мире сложилось. Это дискриминация. дискриминация. М дис... Мало удалось того, удалось. что мы учимся до 100 лет, то мы еще у нас и программ ну, то есть все. Все. А вы это Да. У нас я в Сумском национальном аграрном университете учусь. У нас есть громадный отдел международных отношений где куча миллион программ на вкус и цвет mm -hmm. и вот мне предложили такую замечательную программу по обмену студентами я ну, до конца не знала насколько она классная но она классная mm -hmm. то есть э, есть э, у наш э, университет есть партнер университета такого же вольштане это в польше mm -hmm. на севере называется варминско мазурский университет вольштоне mm -hmm. и то есть у них условия кто-то должен был приехать к нам а ты едешь туда И кто все-таки погоду все до нас приїхати? Я еще не, я не видела никого. Но я где-то там ходит этот заблудший студент по просторам аграрного з Польши, потому что он потерялся. Я не знаю. Не да. Да. Ну, ну, найголовніше, что ты все-таки туди змогла малого не было не это вообще не легче. Ты приходишь э, в международное дело и говоришь, я хочу в Польше учиться. Тебе говорят, хорошо. И все. Да, для этого надо там пройти тоже, у нас в университете предоставляются курсы курсы по-польскому, uh -huh. то есть ты это все, это все без проблем. То есть оформление всех документов занимает, ну где-то ждать вызова надо где-то, ну, раза, там, от, может, от трех месяцев до полгода, до года, но ну, это тоже, это время, если вы хотите поехать, ну, там, заранее, хотя бы за полгода подайте документы, и потихонечку, помаленечку это все раскрутится. Документы делаются максимум, ну, за две недели, это с визой, в визовом центре вообще нет проблем, вообще просто ты приходишь, тебя смотрят, что ты на учебу, говорят, о, здрасте, через два часа заберите, пожалуйста. Шикально. И ты садишься, едешь в Польшу, и там у тебя начинается просто нереальная жизнь. Тебя на машине встречают студенты с шарами, со всякими, там, не знаю, музыками, цветами, и говорят «Добро пожаловать в Польшу». Класс. Тебя Вы... селят. Зала, что бы ты могла порадовать на останок нашим глядачам? Я бы могла порадовать, что не бойтесь, ездите, куча программ, везде на самом деле это не так страшно, как вам кажется. Программ, программы интересные. Вы сейчас в таком возрасте, в котором у вас еще нет, ну, у большинства ни детей, ни работ, ни кредитов, ни ипотек. То есть вы можете гуляться. Для этого не надо громадных денег, для этого просто надо желание. А на встречу вам всегда пойдут, ну, как вы то, знаете, если оно надо, оно и приложится. Поэтому не надо ничего бояться, просто берите, идите в международное дело, идите, ищите. Сейчас куча интернетов, спрашивайте друзей. В університеті куча студентів між собою общаються. Много хто їздив, спрашивайте, не, не бойтесь, общайтеся і вам покажуть, розкажуть. Ну, Загалом по головна порада від Оксани: це не бійтеся, пробуйте, йдіть і... Да. і пробуйте все, що все, що можна. Штурмуйте, все, що доступно. Штурмуйте візові так. центри так. різні <laughs> да, програми. Ми нагадуємо, що у нас була в гостях Оксана Бондаренко. Штурмовик, <laughs> <як ми> <laughs> <laughs> наша знайома, яка побувала по міжнародній програмі в Америці, СЮ... USA і також була в Польщі за обміном від свого аграрного. университетом. Мы повернемся до нас, до вас, точнее, уже за хвилинку после маленькой паузы.